Ассаламу алейкум, дорогие телезрители! В эфире информационно-аналитическая программа «Неделя». В студии Асхаб Зазалаев, и в начале выпуска коротко о главном. На неделе глава региона провел расширенное совещание. В повестку вошли вопросы подготовки к выборам и новому учебному году. Республика многоуровневый выбор 19 сентября, так война, как всегда, самое главное, явки, на участок выбор, но и до 1 сентября – День знаний. Образовательные учреждения республики открыли свои двери. Как прошли мероприятия по случаю начала учебного года? Глава Чеченской Республики Рамзан Хаджи Кадыров вместе с соратниками совершил джума-намаз в мечети имени Хамзата. Да будет доволен им Аллах, дяди пророка Мухаммада. Да благословит его Аллах и приветствует. Проповедь прочитал известный богослов Адам Шахидов. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалям дул ка'дат оршхил бош болч баттах. Умрат да арвейлер иза шиеса мухаджиринех ансар шейха. Цаазир вибастак волуш умрат да арвейлер из. Шиесания Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалям وحجدش عمرتش أرس حقش خليوشل دهني نخا إمكلش نوق أيان خلتوا بعن هو خلاتش شات بأروالوات شا عمرت بأروالوال دهني شيء حاجتش كرسنا قريشي إيش برات بآخر دوحة إبوا بن خلتوا شيء رزوتش خلقتون بشر ابن سفيان كرسنا خلا إذا إوايتين سوا مكي جوحتوا آور نوق وينا كيلو يي حجين دلح كيلو كرينة سنين بحكي النح كرينة نوقع بيامر صلى الله عليه وسلم عمرة دقار يالو يوأيتي شاتون دوحلو يزال بيامر إلير عليه الصلاة والسلام تحاوي إشباش متى خلا قيتشني خل دعوة خؤردوش ال تام شين خا إلير لم نشقل خل بوش بوش نيا خل بيامر دعوة أتناغن إتسانيس ولا ردوح سو هو قلت ألشي داخرح لردلر نيقش وحيس ديش خلر. По завершении проповеди прозвучал призыв на молитву. Верующие выстроились в ряды и совершили намаз. Пребывание в мечети завершилось восхвалением Всевышнего и совершением вирда. На этой неделе глава региона провел расширенное совещание в правительстве. В повестку вошли вопросы подготовки к 5-уровневым выборам и новому учебному году. Рамзан Хаджи Кадыров напомнил, что голосование должно пройти в строгом соответствии с законом и быть максимально прозрачным. Говоря о готовности образовательных учреждений, глава республики поручил обеспечить учащихся всем необходимым. Уже в этом месяце по всей стране пройдут многоуровневые выборы. В Чеченской Республике будут выбирать депутатов Государственной Думы, главу региона, депутатов регионального парламента и органов местного самоуправления. Подготовка к этим выборам – одна из тем совещания. Рамзан Хаджи Кадыров отметил важность высокой явки избирателей, а также предоставления им всех необходимых условий. Республика многоуровневый выбор 19 сентября, так война, как всегда, самое главное, явки, на участок выбор, но и до 1 По состоянию на 1 июля 2021 года численность избирателей Чеченской Республики составляет 754 031 человек. Голосование с учетом эпидемиологической ситуации будет проходить 3 дня с 17 по 19 сентября. Всего запланировано 194 избирательных кампаний. Эти и другие цифры на совещании озвучил руководитель администрации главы и правительства Чеченской Республики Галас Таймасханов. Как все мы знаем, нас ожидает большое политическое событие – организация и проведение многоуровневых выборов в сентябре текущего года. В целях реализации указанной задачи распоряжением главы Чеченской Республики от 9 июля за номером 126 утвержден и ранее доведен до всех задействованных лиц план организационно-технических мероприятий, связанных с оказанием содействия избирательным комиссиям при подготовке и проведении выборов.
В связи с чем нам предстоит обсудить цели и наметить пути решения существующих проблемных вопросов. О ситуации с информированием избирателей, о сроках и порядке совершения избирательных действий, а также о кандидатах и политических партиях доложил председатель избирательной комиссии Чеченской Республики Умар Байханов. Осуществляется взаимодействие с редакциями периодических печатных изданий и организациями теле- и радиовещания по размещению информационных и разъяснительных материалов, информационных видео- и аудиороликов, новостных сюжетов, специальных выпусков программ по избирательной тематике. Налажено информирование участников избирательного процесса через информационно-телекоммуникационную сеть интернет, в том числе путем создания и регулярного наполнения специальных разделов на официальном сайте избирательной комиссии Чеченской Республики, а также в официальном Инстаграм-аккаунте. Мероприятия по подготовке и проведению выборов на территории Чеченской Республики реализуют 20 территориальных избирательных комиссий и 495 постоянных участковых избирательных комиссий. Также образованы 20 временных избирательных участков, в том числе на территориях воинских частей 12, в учебных учреждениях 7, в СИЗО-1. В подготовке и проведении выборов задействованы более 4500 членов избирательных комиссий Чеченской Республики всех уровней. Начиная с февраля 2021 года, с учетом непростой эпидемиологической ситуации, избирательная комиссия Чеченской Республики в целях повышения профессионального уровня членов комиссии провела в очном, а также в дистанционном формате, широко используя современные технические возможности на площадке Zoom, обучающие семинары для членов территориальных и участковых избирательных комиссий, охватив полностью весь состав. В ходе совещания главой Чеченской Республики также был поднят вопрос о подготовке к началу учебного года. Во исполнение вашего поручения администрация главы и правительства Чеченской Республики в период с 10 по 20 августа 2021 года проведен мониторинг по готовности государственных и муниципальных образовательных организаций Чеченской Республики к началу нового 2021-2022 учебного года. Охвачены все государственные и муниципальные общеобразовательные организации. В том числе осуществлены выездные проверки в 90 школах. В настоящее время в системе общего образования республики софункционирует 496 школ, в которых по прогнозным данным в новом учебном году будут обучаться 298 075 человек, из них поступающие в первые классы 30 160 человек. В 2021 году запланировано к вводу эксплуатацию 21 общеобразовательных организаций и 3 учебных корпусов на 16 092 места. Также в текущем году в 3 школах проведен капитальный ремонт. При поддержке регионального общественного фонда имени Ахмад-Хаджи Кадырова в последние годы проведена значительная работа по закупке компьютерной техники и учебно-лабораторного оборудования. Предпринятые меры в период 19-21 годов позволили повысить уровень оснащенности предметных кабинетов школ с 26 до 97%. Ранее главой региона было поручено Министерству образования и науки Чеченской Республики создать свод правил чеченской орфографии. Об успешном выполнении задачи доложил Идрис Байсултанов. И свод правил носиматтан көчөдө из-за чекакия так ичар султаха в орфографический словарь ярия так союкге келдишниш в югдагайтария так ширдишниш югдагайт эл так в арен гош кетер долчхайнха цегаха астам цегалер в мц эзер досту в носичаха лилш носиматсел. 250 тысяч доша тагана и том словарь отделендовый дал молад. Здесь же Рамзан Хаджи Кадыров получил орден Нохчимот Алашбарна Кеуарна за активное участие в развитии и совершенствовании системы образования и науки Чеченской Республики. Награду вручил Идрис Байсултанов. نقشمت عالش برنا قي برنا النومر أدين يولش أردن هون دايلا أرسون عبورت. أوه لا تعانون. بس كرم يلاقينا.
В ходе совещания глава упомянул важность духовно-нравственного воспитания подрастающего поколения. Учить этим ценностям детей нужно с самых ранних лет, говорит Рамзан Хаджи Кадыров. Просто так хилдиш dat zo'n dan zo'n schat eloch tek dal halha nahan halha massa hala on du khadish du dat zo'n deel de berdine dal chan doen dat imana dona حدين ميلو إبردين ميل دون شو نيو أتنا شيني قال لي أول شو دونه vertical فلاس سبب دات يش إبرد فود كيت ديشي شنو وينه بعد خد هور بيرد دخل ديزر دونه إز دون أسبوع يو دون جن قاعد سوي يجوش سن ساعات بيشة تدوش سن دون لا مزحلات زغت توش دون شايلر دو بوح عاش ولتجا يخونات سودانه مرد دل بيتش دون دوك يتوش دونه كأجوين هلكين وش دقوين دون ويزام ناقش دون ويشكوله ديسك ساعشكا ونستيشكا ويعموديش دون دون شن ده لا أشيتل دونه شن يبيرش حلا دي إنشول دونه شن دروق تواريخ برات سيسترا رديت المصو ما خلوي شو دون شن يبير ودون حيخرج لار بيشبو حيخرج وش بيرش شاش لار عامل بيشبو دستون أقتان بيعوش يقعتان زي ما دون بني ما نخريات دون شو ده ويدون طان سام دقوا سنديتيش دستون إذا دولش طلوا من دونه رأيونا بيجو أتوسن مينيستر ودون شيء نبرولين أتوسن دون سجوش دير دستون بيرش كيسن تدير دون أوين أحينز دقوسون بوش والناح بيرش دونه تير دايش إيش كاتش من ليلن بات دونه تير شيء بيرش دون كاتش من ليل دوخ دستون دون أي كاتش مرد داري دونه إبيرن دونه تون وبرولين لا يوصل ده وجي وبرولين لا يجول دونه كنتري دلوش صولي دون وين ويحلوش بالناح وبرستوبينيش بالناح اللي دون شيء نشوف بيش بالناح إيش نرمال بيرش ما دوش دون نرمال نسيم مش بوش نابوش نو إيش تا بس خوزن عدويش دونه السيروي ماتريال دوق على حق ويتسي دونه إز سبورت وقنوتنا دون شيء تعبيك تقصر دستون ثم ده إتسقلت ويا دونه ميلا استيعاد دونه إيش свободен собит дон так даже дон вы шайги дон проблему и телефон жабу шайги дастон да уйшват шайги телефон жашу дон да уйрен школе вау يشغلش دون داس شيخن چنگر بيلا مدن حايس تليفون مع عائل ضايع كان دون شي كان عيرن سو نبسي انرجي هريات انرجي تسالج عمل دوق يعمل شي ميل دوق مالش ميل شي هو دي دون انرجي نبين شي بطريق زرجي تسالجي تنو موزغو ولا تسيوا فيزيكسي دون كي تساول تعامات كي تساول داسون سند شي يز نبيش دون حلا وتشخيلتي تن ولا دوق دو موزغو بولبو تاعتن هي القيتم هول دون تن دوق دون. Помимо выборов, республика готовится к еще одному важному событию. Ко дню города Грозного Рамзан Хаджи Кадыров отметил о необходимости доведения до молодежи, какой ценой был достигнут сегодняшний мир в республике. مليون على نشيدون أقا إز ريسبوبليك بوش دولنا دوش دانا شي ريسبوبليك خليه شولدان شاي جدانا أتريبوت شوش مصومة داشتانا خليت شي كونستيتوسيوش زكونش خليت ملك أحياج مل هي ألدولشنا أحياج مل مريشنا أحياج مل توالشنا أحياج مل ديق على خلدان مثلا بروستاك كيل دوتي دانا استدويش دقوة أحياج جيدانا شيء دان منستيرس كافيد مش كمونسيباليتيت دان لكن دان دوزوش أحياج ديس. Ответственным за проведение праздничных мероприятий ко дню города назначен руководитель администрации главы и правительства Чеченской Республики Ибрагим Закриев. Мухаммад Джамал Лейла Аюб Шахидов при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Неделя. 1 сентября во всех российских школах прозвенел первый звонок. Торжественные линейки прошли в очном формате. В этом году в Чеченской Республике за парты сядут около 300 тысяч учеников. Многие сядут за парты в совершенно новых школах, отвечающих самым современным стандартам. По традиции поздравить ребят с Днем знаний в Ахмат-Юртовскую школу номер 1 прибыл глава региона, а затем побывал и в Центре образования имени Ахмата Хаджи Кадырова. В своем выступлении он поблагодарил педагогов за их нелегкий труд и пожелал учащимся успехов в учебе. Тему продолжит Абдулла Батаев. Звучит первый звонок, символ начала нового учебного года. Шарики, нарядные ученики и праздничные букеты. В школе номер 1 села Ахмат-Юрт празднично. Поздравить учащихся с Днем знаний приехал глава республики вместе с соратниками. Торжественная линейка начинается с гимна Российской Федерации и Чеченской Республики.
После ежегодная традиция. Учащиеся возложили цветы к мемориалу первому президенту Чеченской Республики, герою России Ахмату Хаджи Кадырову. Рамзан Хаджи Кадыров выступает с напутственным словом. Он отмечает, образование играет важнейшую роль в становлении личности. Благодаря верному пути Ахмата Хаджи Кадырова в республике создаются все условия для получения новых знаний. سون دکتر چیه نه هشکول تیر دان وقت حکایت دانه خطر یول دان خلاص تشکیل حداقل حمقتشن شیل یلا یلا دان ایماج دی خط باقی ارش دان چوت داخلش دان و کامل دل داش کیوش دان دوه داریش دان خلاص دان چوکاچر دان چوه دان خیملا دان بینسن اوچت خلی یشتر دان تا اسلوبی یازر خیت خیشول گلیالیر دان لقایور شکول دان حقوق گلیال حالدوشیر دان هنوز وی یورتا شکول دان تویل دان most اسلوبی شکیت دان تبوت حالا وی دایل نک از شکول دان در مولا دانه شو دانه کورد ایبنه آمد یورتا دوت خدا آمد نیت دوت خدا دان آمد دان هایی سر شکول دوش دوت خدا ال تنخ یحتاج کورد ایبن ال یشوش توش هنده چی و مخکا هادانه آمد هایش بول نیت بانداشه وی تغنه هور دین عبوس نعیل شکول نشود یکی ساعت شو بال نیشو спорт комплекс شو نیق شو اسمه مسود ایش دوم یلدل هم دودان. Посетил глава республики в этот день и Центр образования имени Ахмата Хаджи Кадырова. Ребята торжественно встретили главного гостя. Рамзан Хаджи Кадыров поблагодарил педагогов центра за их нелегкий, но очень нужный и ответственный труд. Поздравил он и школьников, виновников всего торжества. Пятнадцатый дон, студенту, каждый 13-й чихар вот педагогический состав дон, за 40 тысяч юдон республики дон, так из дона целый шайги дон, дин армии юг дон, вай образование дона, ахюкш, так ахюкш, чихар вай буде результат массана дон, ахюкш дона, так дишар вай будон, ашкан дона. دون شيء عدل دونه شو قانية يتخدون تغنية شو تغيرست دونه دار إرستوش دونه ديشر إرستوش داخل не мосу аукад борохшин да лухда дор мосудон. Образовательные учреждения относятся к типу новой школы полного дня. Для развития учащихся есть все. Центр образования готов к началу учебного года. Материально-техническое оснащение позволяет Центру образования проводить уроки в соответствии с федеральными стандартами, вводить новые инновационные образовательные технологии. В нашей школе сформирован сильный преподавательский состав. Учителя, предметники владеют своим предметом, методикой преподавания. Я думаю, что детям в нашей школе будет комфортно обучаться. В этом году Центр образования принял 18 первоклашек. Для них это особенный день. Однако они уже вовсю включаются в жизнь школы. Читают стихи, поют песни и знакомятся с будущими одноклассниками. Я очень рада, что я иду в первый класс. Я буду получать только пятерки. Но тут красиво, нас будет учить, писать научат. Здесь тоже к памяти Ахмата Хаджи относятся с трепетом. Учебный год начинается с возложения цветов к мемориалу первому президенту Чеченской Республики. Пристальное внимание развитию образования уделяется во всей республике. Открываются новые школы, обновляются существующие. Ахмат Хаджи Кадыров говорил: знание – главная сила современного общества. Абдулла Батаев, Аюб Шахидов при содействии пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Неделя. В селении Рикхой состоялось открытие новой мечети. Ее построили представители ТЭПа на свои средства. На возведение святыни ушел ровно 1 год. Она сможет вместить 100 человек. Новая мечеть построена рядом со старой, которая прослужила для жителей Рикхой несколько столетий. Подробнее в сюжете Изабеллы Хамурадовой.
На открытие мечети собрались практически все представители Тайпари Гахой. Это уже вторая святыня, построенная ими на свои средства в родовом селе. تهان هرمتك شحالدين يا لوين فتح غلوا ريسبوبليكا رمضان أحمدويش شاول والشا شيء خل شيعين شين دايعين المتك تسي ميت هن حالدين شين عون الديال إيش شين أمر خاتشدش نيت خاتش أغور عيدلو دشلو شت إحنا ناقص طلاق خرش ناق شش وشقت شش بلخشتش إيش حالدين شمتك شور. На возведение мечети ушел ровно год. Она сможет вместить 100 человек. После открытия собравшиеся прочитали салават пророку Мухаммаду, да благословит его Аллах и приветствует. После они приняли участие в САХ, который организовали местные жители. Позпиру раз бахнаш бар штука гар самодаlar çok samoda şazdeler meclik dadiyalar doqumdu bağdaydiş. Tanda da ona mozu bağış var haqqız ayna o tam balç quzar tibam banşetin voxen wahbaqan işte qal qada quzar don qal bazı vel işte on hatta quzar ayna halbiyan sam strati بود halbiyan du quzar ayn var qada do itqada ayn shbat yok etiyan washtin İşte Elias ertiyan baştin işte yurt metwat ve gerç. Halk karin ve xil yurt var. Orig xoy karin ve igor halk ilen yurt var. Qona agi ağlar qona qayta ağlar qona işte igor halk rig xoy wa xoy. Qozar hal barın bu qozlaq adiya siya yurt şer şey do. Новая мечеть построена рядом со старой, которая прослужила здесь несколько столетий. Во время военных действий святыня попала под обстрел. Теперь от нее остались лишь развалины, на которых можно разглядеть старинные петроглифы. Новая святыня расположилась на необычно красивом месте посреди гор. Возведение мечети является делом благородным. В своем хадисе пророк Мухаммад, мир ему и благословение, говорит: кто построит мечеть ради Аллаха, тому Всевышний построит дом в раю. Изабелла Хамурадова, Магомед Бачаев, Азан Идрисов и Ислам Али Султанов. Неделя. Прошел ровно 1 год со дня назначения Айшат Кадыровой на должность заместителя министра культуры Чеченской Республики. За этот короткий период она проделала колоссальную работу в сфере культуры. Уроки для школьников в музее, национальной библиотеке, театрах, привлечение известных деятелей искусств. Помимо реализации творческих идей, первый заместитель министра занимается реконструкцией объектов культурного наследия республики. Также в этом году по поручению Айшат начата реставрация музея. Совсем скоро он предстанет перед посетителями в новом облике. Обо всем по порядку расскажет Хеда Саламова. Хрупкая, скромная и в то же время трудолюбивая и целеустремленная. Когда Айшат Кадырову назначали на должность первого заместителя министра культуры, ей было всего 21. Несмотря на молодой возраст, у девушки уже был богатый управленческий опыт. С 18 лет она руководит модным домом «Фирдаус». Это один из ведущих исламских брендов, который продвигает мусульманскую моду на главных подиумах мира. В первую очередь на новой должности Айшат Кадырова занялась детьми школьного возраста. Именно по ее инициативе для них начали проводить первые уроки в музее и национальной библиотеке. Как раньше мне это в голову не пришло, вот такое тесное сотрудничество с Национальным музеем. И благодаря первому заместителю министра культуры Чеченской Республики Айшат Рамзановне Кадыровой вот это слияние, да, такое творческое, оно стало происходить. И это, такое перспективное слияние. Айшат периодически приглашает в республику выдающихся деятелей культуры. Так, совсем недавно в Грозном состоялась премьера спектакля «Белла» по роману «Герой нашего времени». Его поставил народный артист РСФСР Юрий Еремин. Известный режиссер приехал в республику по личному приглашению Айшат. Когда меня пригласили поставить в Чечне спектакль по повести Лермонтова «Белла», это из цикла его большого романа «Герой нашего времени», у меня что-то ёкнуло. У меня есть 3 предложения. Давайте подумаем, когда что. Я согласился. Григорий Александрович, Корягин, они иначе воспитаны. И за подарки
не продаются. Помимо реализации творческих идей, первый заместитель министров занимается реконструкцией объектов культурного наследия республики. В этом году по поручению Айшат начата реставрация музея. Уже заметны крупные изменения во внешнем облике здания и фойе. Они будут представлены в новом стиле – минимализм, больше света и пространства. В сентябре будет год, как Айшат Рамзановна Кадырова курирует работу музея, театра, библиотеки. Она предоставила лучших, можно сказать, архитекторов, дизайнеров, экспозиционеров, которые работают над проектом музея. Коллеги Айшат отмечают ее любовь к работе и постоянную заинтересованность в развитии культуры. По их словам, ее прогрессивный взгляд помогает молодому поколению легче понимать высокую культуру. Для меня остается загадкой, откуда для человека с такого юного достаточно возраста, откуда в ней столько вот такая жажда обогатить наше культурное пространство новыми проектами. Она очень интересуется музейным делом, библиотечным делом, театрами. Чтобы поддержать интерес к культуре чтения, Айшат Кадырова запустила флешмоб «Читать это модно». Затем по ее поручению в городе установили уличные библиотеки. Вот такие стеклянные книжные киоски еще недавно были заполнены произведениями русских и зарубежных авторов, которые может принести и взять почитать любой желающий. Сейчас, как видно, эти блоки почти пустые. Сегодня исполнился ровно 1 год со дня назначения Айшат Кадыровой на должность заместителя министра культуры Чеченской Республики. Несмотря на такой, казалось бы, короткий срок, изменения в этой сфере уже можно назвать масштабными. Если говорить о планах, то они у молодого руководителя грандиозные. Ведь главным девизом для Айшат всегда остаются слова своего дедушки. Первый президент Чеченской Республики сказал, что без культуры нет нации. Помня о его словах, я хочу сделать все, что возможно для того, чтобы культура и искусство становились привычной частью жизни людей в Чеченской Республике. Хеда Саламова, Имран Абазаев, Ислам Али Султанов. Неделя. О новостях из мира мусульман расскажет Элиза Тасуева в рубрике «Умма». В районе Ребах, Кувейт, был арестован муэдзин за призыв к намазу в непристойном виде. По словам прихожан мечети, он был одет в очень короткие шорты и футболку. Естественно, это послужило причиной сильного возмущения среди мусульман. По заявлению местных властей, задержанный в скором времени окажется на скамье подсудимых. Жители Великобритании радушно приняли беженцев из Афганистана. Палестинский ресторан, которым владеет семейная пара, накормила 600 человек. Али Юсуф и его жена Айша говорят, что считали себя обязанными помочь, поскольку они сами переселились в Англию, спасаясь от войны на своей родине 30 лет назад. Жители Австралии возмущены строительством новой мечети. Возведение святыни финансирует новозеландский спортсмен Сони Билл Уильямс. Сиднейцы выступили против строительства исламской святыни, развесив при этом агитационные плакаты по улицам. Однако прошлой ночью неизвестный человек их сломал. Из-за возникшей ситуации органы власти отложили принятие решения на неопределенный срок. Очередное судебное разбирательство состоялось в пользу мусульманина Великобритании. Тимитая Аяла подвергся нападкам со стороны работодателя из-за вероубеждений. На этот раз руководитель автоцентра Даус Ваксон в Саутгемптоне выплатит компенсацию в размере около $5000 за оскорбление чувств верующих, а также в создании неблагоприятных рабочих условий. Атаки на мечети продолжаются. На этот раз житель Нью-Йорка решил пойти дальше всех своих предшественников. Он выгрузил массу бытовых отходов у дверей мечети. Чуть позже исламофоб начал угрожать прихожанам бомбой. По данному инциденту возбуждено уголовное дело, а также выясняется личность подозреваемого. На этом у меня все. Следите за актуальными новостями в наших социальных сетях. В Чеченской Республике продолжается строительство автодороги обхода Гудермеса на Р-217 «Кавказ». Сейчас идет уже 3-й этап. Для республики это важный проект. Он позволит повысить уровень безопасности дорожного движения, освободит близлежащие населенные пункты от транзитного транспорта, благоприятно скажется на экологической обстановке в жилой зоне. На месте побывала наша съемочная группа. Объездная дорога на федеральную автотрассу Р-217 «Кавказ» решит сразу несколько важных задач. Во-первых, освободит Гудермес от транзитного транспорта, следовательно, повысит безопасность дорожного движения. Реконструкция дороги находится на 3-м этапе. Его разделили еще на 3. 2 этапа из 3-го планируют завершить к 2024 году. 2 этапа мы закончили в 2019 году.
Сейчас у нас проходит третий этап, можно сказать, первый участок. Первый участок около 30-40% сделано у нас. Второй этап тоже начали. Сама дорога объезд Гудермес будет около 35 километров. Уже сделано у нас 26,5 километров. Вот эта дорога, которая пересекает через путепровод, это идет дорога на Алирой. И справа от этой дороги остается Верхний Найбер, населенный пункт. И эта дорога идет в сторону Новогродненского перевала. Это в первую очередь третьего этапа. Сейчас все силы брошены на подготовку основания будущей дороги. Это один из самых трудоемких и ответственных этапов строительства. Там, где земляные работы уже завершили, укладывают сетку. Она не даст дороге расползтись в случае просадки грунта. Эта сетка в нашей республике используется впервые. Это новые технологии. И таких больших объемов земляного полотна в нашем регионе не было. Это первый такой объект у нас. Крупный, с такими большими насыпями, с такими большими выемками. Насыпи более 17, более 20 метров насыпи у нас. Выемки тоже более 20 метров. Участок дороги, предусмотренный первым этапом строительства, пролегает от Мескер-Юрта до Илцхан-Юрта. Второй включает маршрут до перевала Ойсхара. Уже оттуда начинается третий, который соединит объездной путь с развязкой в Кашкальды. Вот дорога идет у нас Ахмат-Юрта, туда, в сторону Новогродной. И вот эта развязка идет. Вот тут путепровод у нас сейчас забили сваи под фундамент. И вот это будет у нас эстакада, протяженность около 250 метров. Для безопасности дорожного движения на всем протяжении обхода установят боковые ограждения. Также предстоит установить почти 700 опор для уличного освещения и 160 дорожных знаков. Кроме того, построят водоотводы, чтобы защитить новую дорогу от размывания. Изабелла Хамурадова, Хаджи Мудаев, Азан Идрисов и Ислам Аль-Султанов. Неделя. В Грозном подвели итоги конкурса на лучшее школьное сочинение про жизнь и деятельность первого президента Чеченской Республики Ахмата Хаджи Кадырова. Его запустили 23 июля региональные газеты совместно с Миннацинформ. Работы принимались на русском и чеченском языках. Участвовали школьники с 7 по 11 классы. Прислали более 50 материалов. Я считаю, что такие конкурсы необходимо проводить, так как этот конкурс, посвященный памяти великого сына чеченского народа, ценой своей жизни, принесшего мир на нашу многострадальную землю. Этот конкурс несет очень мощный воспитательный фактор для подрастающего поколения. Такие конкурсы помогают нашей молодежи, нашим школьникам правильно ориентироваться в жизни, различать зло и добро. В своих работах школьники делились личными впечатлениями о героической жизни первого президента. Всего в конкурсе 6 призовых мест. Ребятам вручили благодарственные письма и денежные призы. Я благодарна министерству за такой конкурс. Очень рада, что участвовала в нем. Мое сочинение называлось «Путь Ахмата Хаджи Кадырова». Я написала его на русском языке, чтобы все мои сверстники помнили о нем. Я искала для этого сочинения много информации, долго изучала его жизнь, его труд. Я пыталась как можно больше улучшить свое сочинение, и после этого уже подала его на конкурс. В Урус-Мартановском районе проходят так называемые рейды газовиков. Сотрудники газовых служб совместно с администрацией разъезжают по адресам и проводят беседы с неплательщиками. Потребителям предлагают оплатить от 30% долга. В ином случае последует отключение газа. Так, за текущий год в Гойтах оплату не произвели 1100 абонентов. Общий долг села составляет 230 миллионов рублей. مصو إمامش يشديش دق خيقا بنا باخوش كشة أبلاج هار هنذا إسبانيا دينك وريدا مري بريادة شو دايولين غاز خلشتك صدقيت شات صندقي هما تخرج قرا حالتين كتير بس تنيح دابويش بو وي أتصديش كتقريت حق والبال تربوك هم تخرج غاز ياتار ويشمياتر. В селе Тевзино Веденского района стоит водяная мельница. Механизм соорудили местные жители еще в 1930-х годах. На удивление, жернов и колесо эффектно работают и по сей день. Само собой, это результат тщательного ухода за конструкцией мельницы. Ее передавали из поколения в поколение. Сейчас она принадлежит Элоху Сукуеву, в гостях у которого и побывала наша съемочная группа.
В селе Тевзино Веденского района стоит на ручье водяная мельница. Ее построили местные жители в 1930-х годах и передавали из поколения в поколение. Сейчас ее хранитель Элох Сукуев. Механизм в рабочем состоянии и может перемолоть 2 мешка зерна в день, говорит мужчина. Кукурузная мука в семье Гадимагомаевых – любимый продукт. Каша, лепешки, галушки и многое другое готовят членам семьи таитам. Кукуруза – полезный продукт. Множество разных сортов отличаются своим назначением и внешним видом. Она улучшает пищеварительный процесс, стимулирует обмен веществ и помогает нормализировать уровень холестерина в крови. Погода оказывает сильное влияние на работу мельницы. В декабре уровень воды снижается, и механизм, соответственно, работает медленней. Примерно декабрь Жители села Тевзино часто приходят на мельницу. Для тех, кто хочет перемолоть муку самостоятельно, есть место для ночлега. В качестве оплаты оставляют 3 килограмма кукурузы с 1 мешка. Марьям Мухачиева, Диана Хармуш, Альбит Чекаев, Аслан Висхаев. Неделя. В Национальной библиотеке Чеченской Республики прошло мероприятие, посвященное Дню солидарности в борьбе с терроризмом. Этот день призван символизировать объединение государства и общества в борьбе с общим врагом. На мероприятии присутствовали официальные лица и школьники. Гости рассказали ребятам о важности и значимости проблематики терроризма, об истории появления памятной даты, а также о действиях, которые должен предпринимать гражданин в случае возникновения террористических угроз. Мероприятие организовало Министерство Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати и информации совместно с Национальной библиотекой. На сегодняшний день мы видим огромные нападки на подрастающее поколение со стороны экстремизма и терроризма. И нам нужно донести до молодежи, что в интернете путем доверия привлекает молодежь. Тем самым они легче поддаются провокациям и не до конца понимают суть принимаемых ими решений. Цели проведения таких мероприятий – определить фактор, способствующий росту экстремистских настроений в подрастающей среде, формирование уважительных отношений друг к другу других народов. Сегодня в рамках обсуждения круглого стола такие вопросы, как терроризм в интернете, как сегодня молодежь вовлекается в эти паутины через интернет, как происходит вербовка молодежи, что нужно делать для того, чтобы это не произошло. Ну и, конечно, самый главный ответ, что нужно делать, не допустить сегодня влияния, распространения экстремизма, это безусловно, чтобы наша молодежь максимально была занята общественной жизнью. 10 тысяч каждому пенсионеру. Такой указ подписал Владимир Путин. Выплата полагается всем российским гражданам, являющимся пенсионерами по состоянию на 31 августа. Пенсионный фонд автоматически назначит единовременную выплату по имеющимся данным. Доставка будет осуществляться в том же порядке, что и пенсия. Указом предусмотрено, что единовременная денежная выплата осуществляется на основании документов, содержащихся в выплатном деле, без подачи гражданами заявлений. Единовременная выплата осуществляется через доставочную организацию, выбранную пенсионером для доставки пенсии, в том числе на те же счета в кредитных организациях. В нашей регионе единовременную выплату получат более 418 тысяч пенсионеров. И на этом мы завершаем наш выпуск. Хороших вам новостей. Адекиолшу, Марш Ойл.